Мирослав Грінберг пробивався на телевікторину своя гра з 2002 року. Раніше бердичівляни мали можливість дивитися цю програму на російському каналі НТВ. Ігровий цикл складається з 12 відбіркових турів, трьох третин фіналу та фіналу. Переможець отримує головний грошовий приз до 300 тисяч рублів. У червні Мирослав переміг у відбірковій грі і опинився у золотій дюжині гравців, де потім захистив своє місце. Серед усіх інтелектуальних ігор Мирослав Семенович обрав саме. свою игру. Каже, на ней можно потрапить без связков, просто с дивана. Во время трансляции своей игры постоянно шла бегущая строка о том, что не набирают игроков. Сперва давали номер телефона, потом адрес электронной почты. Я несколько раз звонил и проходил телефонное тестирование. То есть в какой-то момент звонят, говорят там, Мирослава, к телефону можно? Можно. Мы со своей игры предлагаем вам пройти телефонное тестирование. Они задают по-моему, 20 вопросов, на которые надо отвечать очень быстро. Я проходил это тестирование три раза. Только на третий раз я дал нужное количество правильных ответов. Мне позвонили и сказали, что приглашать на очный отбор. В вот этом мощном отборе надо было показать достаточный уровень эрудиции, а также умение играть. То есть понравится продюсеру настолько, чтобы он решил, что надо снимать этого человека по телевидению, показывать игру. Этот Эту игру я тоже прошел этот отбор и уже потом меня пригласили на саму телевизионную игру. Это заняло у меня примерно два с половиной года. Вот. Чтобы побывать на своей игре, азарту недостаточно. Против грошей должен выступить высокий интеллект. Ведущий Петро Кулешов ставит участникам до 90 вопросов абсолютно из разных сфер знаний. В каждом случае играет три игрока. Один из них является ну, сейчас членом золотой дюжины. Он играет в такой золотой мантии за центральным игровым столом. И два претендента, они играют в серых мантиях сбоку. Игра заключается в том, что надо отвечать на вопросы как можно быстрее за правильный ответ получаешь определенную сумму, за неправильную эта же сумма вычитается. Мать Мирослава не случайно называет сына первым консультантом семьи из разных вопросов. С детства его головной игрушкой была книга. С года, наверное, он начал очень рано просто разговаривать, очень э, рано начал общаться с книгами. Вот, наверное, это у него как-то вот, была такая потребность. Я не скажу, что это была наша инициатива, у него как-то это получилось само по себе, и э, книги стали его любимым занятием. Это э, с раннего детства, и вот до сих пор главное увлечение в его жизни – это книги. Причем э, книги э, не только вот художественная литература. Сейчас он очень много занимается, очень много читает, очень много изучает книг по своей. Спеціальності по психології. Мирослав Грінберг визнаний міським управлінням освіти і науки, психологом року 2007. Звичка працювати над собою у нього з дитинства. Вже з чотирьох років Мирослав почав грати в шахи, згадує його батько. І ми з ним зимніми вечорами, коли він три з половини роки. Ми з ним грали. Я його получав трохи, дав перше знання в шахматах. А потом водили его во дворец пионеров, он был маленький. Он был самый маленький во дворце пионеров, и когда он участвовал в турнирах областных, он был самый маленький, ему было 4 года, 5 лет, совсем маленький ребенок. Своя игра, каже Мирослав, это в первую очередь цикавое спілкування с настоящими интеллектуалами. Главный редактор игры это Владимир Молчанов, он достаточно известный игрок «Что, где, когда». Ну, значит, его помощником первым, насколько я понял, является Ирина Тюрикова. Когда-то была передача «Счастливый случай», вот она была звездой этой передачи, такая немолодая женщина, которая, по-моему, все знает вообще. Это такая редакторская группа. Ну, а в саму игру вот сейчас в «Золотой дюжине» очень мало знакомых лиц, поскольку очень много сменилось, а у нас не показывает, к сожалению. Но на игре часто присутствуют в качестве болельщиков довольно известные личности, типа Максима Поташова или Александра Друзья. Ну, и Анатолий Васерман, который вообще является звездой. Но вот Анатолия Вассермана выбили из «Золотой дюжины» несколько циклов назад. Сейчас там, пожалуй, самый известный игрок, Є такий Олександр Лібер, він що, де, коли. У жовтні Мирослав Грінберг буде грати в п'яте, щоб відстояти своє місце у золотій дюжині, де з України він єдиний представник.